по поведению фестиваля Чем мюзепресс ни с какой властью не было. И первое это слово запрошивается Должкова Ирина в рамках данного фестиваля. Добрый день всем присутствующим. Хотелось как бы уже смолчать между всем, потому что, скажем, пытаются сорвать фестиваль нам уже второй раз. В фестивале принимало участие больше тысячи человек, мы просмотрели больше, где-то 100 номеров, отобрали сейчас самых лучших. Дети готовились к этому финалу. Готовились два месяца, готовили новые номера, новые костюмы. И сейчас вы видите, монтируется сцена возле входа в театр, которая мешает проведению концерта. Заранее были отправлены документы на Чуминовскую московую голову Соколова Владимировича, что Владимир Фон оберег поведомляет проведание и э, кастингов, и полуфинала, и финала. Э, об этом мы предупреждали еще в октябре месяце. В, да, в апреле месяце. Полностью все даты были расписаны. Э, когда мы готовили полуфинал, полуфинал проходил 20, э, 20 числа, мы тоже готовили его на Красной площади. Все дети пригласили заброшенного на этот как бы, фестиваль. Но было у нас попереджение. Хорошо, что оно было хоть, хоть попереджение. За неделю до мероприятия, что просим вас провести или в инший час, або в иншем месте. Вот был такой, такой нам документ, что нам предлагается перенести мероприятие. Хотя я встречалась и с начальником управления культуры, спрашивала, будут ли какие-то мероприятия 19 20 августа, можем ли мы планировать полуфинал на Красной площади. На что сказать, что мероприятия не планируются. Вот. И мы готовились, мы распечатали заброшенные, вот, были разосланы. свои номера, показать свой талант. Вот. Мы провели его на должном уровне. Вот. Скажем, мы ушли. Были вынуждены поменять место. Сейчас та же ситуация. Мы готовимся к этому мероприятию. Мы готовились дети, также на Красной площади. Также мы об этом сообщили в апреле месяце, и даты знали. И опять же нам пытаются сорвать мероприятие. Вот хотелось бы спросить, почему политические, скажем, Амбиции, выборы политиков, прежде всего важнее всего для них, нежели счастье детей, улыбки детей, талантов детей. Добрый день. тем, что у нас имеются копии документов от э, некого гражданина, э, проживающего в Харьковской области, э, баллотирующегося здесь, в городе Чернигове, какое отношение к этому имеет, не знаю, э, на пост э, головы э, Чернинской Мисской Рады. Э, есть два поведомления, которые появились очень быстро, э, в непонятном, непонятной форме. Э, одно поведомление 19 10 -го 2015 -го года, другое придумал 20 -го 10 -го 2015 -го года о том, что ему необходимо проводить... Э Полесский оберег, датировано еще 9 апреля полученное из полкома, о том, что на этом этот мероприятие, наше мероприятие, финал конкурсу Шернигин Забест должно состояться 23 числа. Таким образом, возникает вопрос э и вопрос избирательного подхода к предоставлению места для проведения массового мероприятия на площади. Таким образом, возникает вопрос, а не заинтересован ли э э исполком и руководитель данного исполкома или действующий мэр Соколов в срыве данного мероприятия. Э -э помимо этого, хочу э что на странице Facebook Эдуарда Алехина появилась информация о том, что готовится срыв данного мероприятия, готовятся провокационные действия, нанимаются так называемые тетушки для того, чтобы организовать беспорядок. Эта информация вообще доступна и указывается Я сказати, що знаєте, місто наше дуже маленькое, воно дуже багато разів проводила проекти, в яких чернігівці і, здебільшого, звісно, діти можуть проявляти свої творчі здібності. І всі завжди приймають з любов'ю, з такою знаєте, обережністю. Що діти це дуже така, хрупка така, структура, це такі маленькі ярмолятки, які дійсно вони потребують уваги. І в принципі проєкти, які відбуваються в місті вже давно, і один з них це Чернігів Забест, який не перший раз вже проводиться в Чернігові, вони направлені на те, щоб розвивати в дітях. Оці їх стрімління бути е, натхненими, творчими і віддавати цю творчість людям. Бо це дуже добре, що діти не бігають по дворах, діти не е, роблять шкоди, як то ми можемо так м'яко сказати, так? і що вони мають е, можливість втілювати якісь свої е, мрії і побути на сцені, на великій сцені. Пройти у той момент кастингів досить нелегких, не тому що була конкуренція. І е, це, це не так просто. Іти готуватися через е, етапи, через перший тур, через другий, прийти до фіналу і не мати можливості е, на, на все місто показати е, свій талант, який був оцінений і журі, і публікою. Е, ну, це, ви знаєте, Це просто. Ну, якось, ну, по відношенню до дітей, е, я би так сказала, це ну, начебно і дуже ну, непристойно. Хоча в нас не тільки діти е, приймають участь у цьому проєкті, е, дорослі також. В принципі, це, це, це не, не по-людськи, вибачте. Мені здається, що коли включаються якісь е, політичні амбіції і механізми, е, які хочуть порушити е, те, що створювалося е, творчими людьми, це вже злодійство. Тому я, е, ну, я особисто я не розумію. Я взагалі намагаюся бути завжди поза політикою. І е, тут я, я не розумію, коли творчість починають е, якось використовувати не, не, не в тому напрямку. І тому. Е, для мене це, це, ця ситуація абсолютно не зрозуміла, тому що е, сам по собі проєкт е, аполітичний це проєкт, який підтримує творчу молодь, дітей, е, творчих людей просто в нашому місці. Тому е, моя особиста думка, що тут щось треба е, включити, включити мозок, включити серце. Це якось все владнати і місто повинно побачити результат тієї праці, яку дуже багато людей ну, приклали до цього проєкту. І насамперед, це, це учасники проєкту, які готували номери, які кожний етап, кожен тур у нас новий номер. Кожен тур вони показували щось нове, і я вам скажу, з дітьми дуже важко підготувати в такий короткий термін е якісь якісні е номери, тому що це вже потребує професійного підходу. Діти не самовиті в цьому, я вам скажу чесно, тому що мені дуже приємно, коли я бачу, що діти розвиваються від е е кастингу до кастингу і показують, що вони стають краще. Хтось не витримує цієї конкуренції. Хтось дуже гарно себе заявляв в першому турі, на другому, знаєте, так, здувся. А є, е, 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 і ну, е, ну, я так, діти, діти, звісно, що діти, не тільки діти, так, просто наші творчі чернігівці, які е, намагаються показати свою... Е, Завжди. І Чернігів він завжди ну, якось своїм оцем, оцем, знаєте, стародавністю своєю, якоюсь таким корінням, він, мені здається, що нас, нас нагодає людям. І чому її підрубати оце восени, коли ми завжди вважаємо збирання, тут нам не дають це зробити. От якось так. Дякую, Марина. А в прошлом преподавателе мое Слово, это генеральный шоу-группа Татьяна, которая за финалистом Черниги в Вы знаете, в следующем я буду заступаться за творчество молодежь нашего города. Первое. То, что э, очень рад, что в нашем городе уже не первый год, как Марина сказала, э, уже четвертый, наверное, проходит третий в нашем городе детям показать такие сцены и престиж выступить. В первую очередь, то, что на этом конкурсе представлены много жанровые коллективы. Это и цирковые студии, хореографический коллектив, вокалисты. Ну, просто обидно то, что дети, детей просто стимул потом упадет. Раз, Извините, я Видите, прямо обломали. Второй раз, скажут, а что вы нам, руководители, обещаете, обещаете? Вот, вы на сцене, профессиональный свет, профессиональный звук, режиссерская постановка, вся подводка концерта, всего. А говорите, а вот так вы, а вот так получилось. А вот очень обидно то, что э, я являюсь с вот, секретарем спилки хореографии в Украине, в очень редкой области, и у нас чертниками, больше всего это зажато. Так как делается это в других областях, как делается это в Харькове, как это делается, например, в Петровске. Понимаешь, это большие города. Там такое же подрастающее поколение, которое хочет показать себя, а не старается. Просто вы не понимаете, насколько дети выкладывают на этих репетиций, чтобы потом показать себя. Я не говорю про Просто я знаю, я знаю, как готовятся коллективы. Когда да, у маленький город, мы все дружим, но не надо, пожалуйста, ну не режьте вы мечту детей, не режьте стимул детей. Я верю, что все будет хорошо. Я бы... <связываю> да. Ну и э, в конце нашего брифинга я хотел бы, несмотря ни на какие запугивания, несмотря ни на распускание Несмотря ни на то, что местная власть ставит палки колеса к такому прекрасному чудесному конкурсу черниги в я хочу пригласить всех жителей города прийти, поддержать финалистов проекта Черниги-Забес. Ну и, наверное, немаловажно прийти на Красную площадь нашего города 23 -го числа, проводить на пенсию действующего, но точнее сказать, бездействующего мэра. let